Такого ты еще не знал. Всем привет, друзья! Вы на канале Академия Дропшиппинга, меня зовут Иван Тимирчев. И в этом видео каждый от новичка до опытного пользователя сможет найти для себя что-то новое и интересное. К концу этого видео вы уже будете иметь свой интернет-магазин, который на 10 голов будет выше, чем все остальные дропшиппинг-магазины. Поэтому подписывайтесь на канал, если еще этого не сделали, нажмите лайк под этим видео, колокольчик, чтобы не пропустить следующие видео, а мы начинаем. Итак, друзья, первое, что нам нужно будет сделать, это зарегистрироваться на сайте Shopify. Для этого мы нажимаем Start Free Trial, вводим адрес электронной почты, пароль и название вашего магазина. И нажимаем Создать магазин. Здесь Shopify просит нас рассказать немного о себе. Здесь мы можем просто написать «Я просто смотрю». И далее здесь есть вопрос, создаете ли вы магазин для клиента. Здесь мы галочку с вами не ставим. Здесь вводим наше имя, фамилию, адрес, город, страна, регион, либо область, индекс, номер телефона и нажимаем Enter My Store. И вот спустя примерно 20 секунд мы попадаем с вами на рабочую панель нашего интернет-магазина. Что у нас здесь есть? Смотрите, подробно все эти пункты я разбирал вот в этом видео, так что после этого урока обязательно посмотрите его. Там есть инструкция, как правильно настроить магазин Shopify. Следующее, что нам нужно будет сделать, это основные настройки нашего магазина. Для этого переходим в Settings, настройки, General. Что у нас здесь есть? Название вашего магазина и две почты. Первая почта для того, чтобы Shopify мог с вами связываться, а вторая почта для клиентов. Индустрию можно не выбирать. Здесь у нас номер телефона, улица, также то, что мы указывали при регистрации. Здесь мы можем установить либо метрическую систему в килограммах, либо американскую систему в фунтах. Тут смотрите, как вам удобно, с каким поставщиком вы работаете. Если у него фунты, ставите фунты. Если килограммы, ставите килограммы. У меня все магазины в фунтах, поэтому я ставлю фунты здесь. И самое важное, ребят, нужно поменять валюту. Валюту меняем на американский доллар здесь. Нажимаем «Сохранить». И следующая настройка, которая нам здесь нужна, это Checkout. Checkout – это корзина, то есть когда человек переходит, уже добавляет товар в корзину, вот что он там видит, что у него запрашивается, давайте это настроим. Есть возможность клиенту зарегистрировать аккаунт у вас в магазине. Если вы даете такую возможность, ставите аккаунт «возможен». Не обязателен, да, но возможен. Если нет такой возможности, то ставите аккаунт «невозможен». Что значит аккаунт? Ну, вы наверняка регистрировались в каких-то магазинах, да, где вы можете войти под своим логином и паролем, и он у вас уже не спрашивает, например, куда вам доставлять, уже не спрашивает платежные реквизиты и так далее. Вот если вы хотите, чтобы это было на вашем сайте, чтобы клиент мог зарегистрироваться, тогда ставите аккаунт «возможен». Здесь для того, чтобы сделать заказ, клиенты должны обязательно использовать номер телефона или email, или клиенты могут использовать только email. Если вы поставите галочку здесь, то клиенты, которые выберут способ с номером телефона, будут получать смс-оповещение о своем статусе заказа. Эта галочка означает, что клиенты, которые осуществили заказ на вашем сайте, будут получать уведомления о доставке либо на телефон, либо по почте. А эта галочка означает, что клиенты могут загрузить Shop App приложение и узнать о статусе своего заказа через это приложение. Далее, что мы запрашиваем? Мы запрашиваем только фамилию или мы запрашиваем имя и фамилию. Я обычно ставлю имя и фамилию, потому что для поставщиков, с которыми я работаю, обязательно нужно указывать имя и фамилию. И чаще всего поставщики просят и то, и другое. Дальше, название компании оставляем скрыто, потому что у нас заказывает человек, а не компания. Адрес это не основной адрес, куда мы будем доставлять. Основной адрес, он по умолчанию обязательно запрашивается. Это второй адрес. Вы здесь оставляете либо скрытый, либо не обязателен. Я оставляю обычно не обязателен. И следующее это номер телефона. Номер телефона можете поставить либо необязательный, либо обязательный. Зависит от того, с какими поставщиками вы работаете. Какие-то поставщики обязательно им для доставки, да, нужен номер телефона. А у каких-то это не обязательное условие, поэтому здесь можете выбирать. В принципе, пока можете оставить опционально, то есть не обязательно. И в дальнейшем просто запрашивать у вашего клиента номер телефона, если это необходимо.
Все дальше мы с вами оставляем все как есть. Если вы хотите узнать, что это такое, опять же в этом же видео, про которое я уже говорил, там есть вся эта информация. После этого урока обязательно переходите, посмотрите это видео, потому что там много очень полезного и интересного, и вы сможете настроить правильно свой интернет-магазин. Так, друзья, следующим этапом у нас идет покупка и установка домена. Вы, конечно, можете оставить тот домен, который у вас сейчас есть, а попозже приобрести, но я приобрету сейчас сразу. Это можно сделать либо в самом Shopify, сейчас покажу быстро как. Вот здесь мы вводим с вами название домена и нажимаем «Купить». Я лично в Shopify никогда домены не покупаю, просто показываю сейчас технически, как можно это сделать. Здесь мы выбираем либо кредитную карту, либо PayPal. И, собственно, $14 он стоит в год. Не покупаю, потому что стоит $14 в год. То есть я покупаю домены всегда на GoDaddy, godaddy.com. И вы можете здесь, например, зайти на... Я обычно захожу на promcode.ru, и здесь у них купоны практически всегда срабатывают, потому что бывает так, что вы оплачиваете, а купон не срабатывает. Так, 55 вот скидка на регистрацию домена в zone.com. Показать код. Вот этот код, мы его копируем и идем в GoDaddy, вводим домен. Вот видим, что он доступен, и нам предлагают его купить вот за 298 рублей. Да, 298 рублей. Перейти в корзину. Если сейчас у нас купон сработает, то это будет просто идеальный вариант. Здесь мы убираем все, это нам не нужно. И это нам тоже не нужно. Перейти в корзину. Вот 285 рублей. Ну, слушайте, если он сейчас сработает, то будет прям хорошо. Потому что иногда бывает, что на финальном этапе он пишет, что не сработал. Создаем аккаунт. Здесь заполняем наши данные. Имя, фамилия, телефон, адрес, почтовый индекс, область и регион. Сохранить. И мы можем с вами платить здесь картой. На самом деле, дальше уже, когда вы зарегистрируетесь, вы сможете оплатить не только картой, но и PayPal. Вот нам добавили здесь налоги и сборы, но в любом случае, да, в Shopify $14 это сколько? 980, ну там 1000 рублей. А здесь 358 рублей. Но главное, чтобы сейчас все сработало, потому что иногда бывает, что он не работает. Давайте сейчас попробуем. К сожалению, введенный исходный код не может быть использован, он больше недоступен для текущего заказа. Вот это то, о чем я говорил, и сумма стала 874 рубля. Давайте попробуем ввести теперь код отсюда, с промокода, да. Я не удивляюсь этому, потому что у меня было уже это прям много раз. Пробуем применить. Теперь у нас сумма чуть больше, 446, но тем не менее все равно. Ну и не факт, что здесь сейчас тоже получится. Вот видите? Тоже не хочет он использовать этот промокод. Ну, 874 рубля на самом деле тоже подешевле, чем в Shopify. В любом случае, доменное имя мне нужно, поэтому я его сейчас куплю. Вот смотрите, ребят, я зашел второй раз в корзину, и у меня появился здесь PayPal. Смотрите, ребят, я вчера записал это видео, и когда сел монтировать, увидел, что часть видео у меня не записалась. Как раз та часть, где я купил этот домен и присоединил его к онлайн-магазину. Сейчас покажу, как я это сделал. Если вы купили домен на каком-либо сайте, кроме Shopify, то вы заходите вот сюда в Connect Existing Domains и здесь вводите свой домен. Нажимаете Next и нажимаете Подключить автоматически. Смотрите, здесь важный момент. Когда вы покупаете домен на GoDaddy, например, вам приходит сообщение от него на электронную почту, что нужно подтвердить ваш адрес электронной почты. Если вы этого не сделаете и нажмете на эту кнопку «Подключить автоматически», в этом случае система вам выдаст ошибку, что этот домен не подходит там по условиям, что-то такое. Вот, соответственно, сначала переходите в почту, подтверждаете адрес электронной почты, потом нажимаете вот эту кнопку, и он вас перебрасывает на сайт GoDaddy. Войти и нажимаете «Подключить». У вас, возможно, будет какая-то другая надпись, потому что у меня уже домен подключен, и я просто сейчас делаю это повторно. Вот он пишет: ваш домен успешно подключен, и здесь у вас будет вот что. Во-первых, здесь у вас будет не основной домен, а тот домен, который у вас стоял изначально, да. Что вы делаете? Вы нажимаете «Изменить
основной домен. У вас будет здесь домен вашего магазина с myshopify.com. Вот здесь вот стоять как основной. Вы его меняете на тот, который вы приобрели, соответственно. Либо вот на этот, либо вот на этот с 3W. Нажимаете «Сохранить». И еще один момент. У вас сначала здесь будет такая красная кнопочка и будет написано SSL Pending. То есть SSL сертификат ожидается. Вы не переживайте, он подключится автоматически минут через там 2-5. То есть это абсолютно нормально, он подключает вам этот сертификат SSL, сертификат безопасности. Если вы уже смотрели мое видео по сравнению платформы Shopify с другими платформами, там я рассказываю о преимуществах Shopify в части предоставления вам хостинга, сертификата безопасности SSL, да, и так далее. То есть он бесплатно это вам все предоставляет, в отличие от некоторых других платформ, на которых нужно это все покупать. Итак, мы с вами подключили домен. Вот видите, у нас основной домен сейчас www.topsfits.com. Напишите, кстати, в комментариях, мне интересно, как вам вообще такой домен, нравится или нет. Это будет магазин товаров для фитнеса. Там будут всякие смарт-вотчи, леггинсы женские, корректирующее белье и так далее. Как видите, я не стесняюсь говорить вам, чем я занимаюсь. Да, это один из моих магазинов тоже будет. Вот, я не создаю магазины с одним товаром, а всегда создаю магазины, где много товаров, ну, потому что мне так интереснее, я всегда смотрю на перспективу на несколько лет вперед, и поэтому мне просто неинтересно там делать какие-то дропшиппинг-магазины с одним товаром. Я всегда в долгую работаю, я договариваюсь с крутыми поставщиками. И сегодня, кстати, я буду учить вас тоже, как искать хороших поставщиков. Поэтому смотрите видео до конца, оно точно будет полезно. Вот прям на 1000000% каждый из вас сможет что-то новое сегодня подчеркнуть здесь. Если у вас даже уже есть магазин, вы сможете что-то новое сегодня в этом видео подчеркнуть. Поэтому за информацию, если понравится, поставьте лайк, подписывайтесь на канал и нажмите колокольчик, чтобы не пропустить следующие видео. Потому что в дальнейшем тоже буду рассказывать много интересных вещей про дропшиппинг, про Shopify и так далее. Идем дальше. Следующее, что нам нужно сделать, это выбрать и установить тему на наш сайт. У меня уже стоит здесь тема, я говорил, что я вчера создавал этот магазин, когда записывал видео, но у меня большая часть не сохранилась, поэтому сегодня мы сделаем это заново. Помимо темы я устанавливал также приложения, я их удалять отсюда не буду, но покажу вам тоже, как они все работают, как их установить и порекомендую приложения, которые точно должны быть в вашем магазине. Смотрите, здесь есть темы бесплатные, их здесь 9. И в принципе для стартового магазина, да, они вполне подойдут. Очень много магазинов дропшиппинга работает с этими темами, они нормальные, на них можно зарабатывать, все с ними хорошо, они чистые, имеют прозрачный код, высокую скорость загрузки. И по дизайну они хорошие, если сравнивать бесплатные в Shopify и бесплатные там на других платформах, то эти явно выигрывают. Что касается платных тем, я не рекомендую покупать здесь платные темы, потому что они стоят $160-180. Ну вот давайте посмотрим, они стоят здесь вот $180, $180. Какие-то я видел здесь за 160. Но суть в том, что за эти же деньги, точнее даже не за эти, а если мы с вами зайдем на themeforest.net и введем здесь в Shopify, мы увидим с вами шаблоны, которые стоят 59, вот 48, 79, 33, 39. У них частенько там есть акции. Вот, $28. И они, ну, на мой взгляд, они намного круче, чем те, которые предлагают Shopify. И по функционалу, и по дизайну, и по наполнению. Поэтому, если вы захотите приобрести себе платную тему, не покупайте в Shopify, а лучше купите здесь. У меня, например, все магазины с платными темами, и я всегда темы выбираю здесь. Здесь крутая поддержка, и сами темы хорошие очень. Если что-то вдруг непонятно там в теме, они всегда помогут. Идем дальше. Как я уже сказал, здесь у меня тема установлена, но я еще раз ее установлю, чтобы вам все пошагово показать. Выбираем тему, которая нам понравилась, и нажимаем «Добавить в библиотеку». Вот она добавилась. Какие функции у нас здесь есть? Ну, первое, да, это кастомизировать, то есть изменять эту тему, там, то, чем мы сегодня будем заниматься. Второе, это превью. Вы можете посмотреть, как эта тема будет выглядеть. Паблиш — это публиковать эту тему, сейчас мы это сделаем, чтобы она оказалась у нас на первом месте вот здесь.
И к этой теме у вас будут, соответственно, все ваши приложения подключены. Дальше вы можете изменить название темы, сделать дубликат темы. Это важно, если вы хотите произвести какие-то изменения в теме, например, изменить код, да, отредактировать. Сначала сделайте дубликат, потому что если что-то сделаете не так, потом будет сложно найти, где ошибка. Дальше вы можете загрузить файл этой темы, если нужно куда-то там его выгрузить, да. Как я уже сказал, редактировать код и удалить тему. Давайте мы нажмем Publish. Вот она у нас чистая, сейчас встала вот сюда. И сейчас начинается самое интересное, самое сладкое. Мы будем наполнять товарами наш магазин и устанавливать приложение. Почему это самое интересное? Потому что я здесь буду делиться с вами своим опытом исключительно. Очень много информации, о которой я сейчас буду говорить, нет ни на русскоязычном YouTube, ни на американском YouTube. Поэтому я уверен на 1000000%, что эта информация будет вам полезна. И полезна даже тем, у кого уже есть магазины. Я уверен, что что-то новое вы для себя сегодня вынесете. Итак, мы это пока оставим, чуть позже к этому вернемся. А сейчас нажимаем Applications, то есть приложения. Как я уже сказал, у меня эти приложения установлены, так как я вчера их настраивал. Какие-то из них, возможно, вы знаете, какие-то для вас будут новые. Давайте начнем с приложения Approlla. Ребят, я хочу сразу же сказать, что я не работаю с AliExpress. И у меня нет какой-то принципиальной позиции, что это хорошо или плохо. Просто я не работаю, потому что очень долго клиентам ждать заказ. Ну, то есть 32-30 дней это очень долго. Поэтому я всегда ищу крутых поставщиков, которые поставляют в течение там 2-7 рабочих дней. Это абсолютно хорошие сроки для Америки, но 30-32 дня, на мой взгляд, мне кажется, долго. Хотя есть очень много магазинов, которые работают через Oberlo с AliExpress и делают на этом деньги. Ну, здесь каждому свое, и я все-таки предпочитаю, чтобы мои клиенты получали заказы быстрее, и при этом это был надежный, крутой поставщик. Одно из приложений, с которыми я работаю и которые очень рекомендую, называется Approlla. Это, по сути, альтернатива Oberlo, и в ней есть все те же функции, но сроки доставки здесь гораздо быстрее. То есть, если мы посмотрим, да, например, сроки доставки 8-15 дней, то есть это в 2 раза меньше, но по факту они доставляют еще быстрее, там бывает, что за 5-8 дней они уже доставляют. Какие-то там, если заминки у них есть, то да, до 15 дней доходит. Смотрите, что у нас здесь с вами есть. У нас есть, во-первых, на старте 500 товаров. Почему у меня 550? Потому что я зарегистрировал этот магазин по своему коду, да, и, соответственно, если вы при регистрации введете вот мой код, который я внизу оставлю в описании, нам с вами придет дополнительно по 50 товаров. То есть мы сможем загрузить еще плюс 50 товаров. Итого 550. То есть это не реферальная система, за которую я там деньги получаю или еще что-то. Нет, тут добавляют просто нам с вами такой бонус в виде 50 дополнительных товаров. Но 500 более чем достаточно. Смотрите, что у нас здесь есть. Здесь у нас есть найти продукт. Нажимаем сюда. И здесь мы видим с вами в начале товары тоже с AliExpress, а потом товары уже не с AliExpress, потому что они сами говорят, мы не AliExpress, не сравнивайте нас с AliExpress. Вот, но здесь еще есть дополнительно AliExpress товары, то есть можно дополнительно импортировать вот эти товары. Давайте посмотрим по нишам. Я сейчас создаю магазин с фитнес-товарами. Как видите, я в открытую говорю, чем я занимаюсь. Это один из моих магазинов, и, соответственно, сейчас мы будем его наполнять. Так, по фитнесу. Ну, давайте, я много товаров загружать не буду, чтобы нам с вами долго не настраивать. Да? Ну, вот я, например, загружу вот этот товар. Еще здесь важный момент. Когда вы загружаете так, то вы загружаете его с бесплатной доставкой. Но если вы нажмете на этот товар, вы можете выбрать здесь доставку US Express. То есть обычная доставка будет там 8-18 дней, да, бесплатная, а экспресс-доставка 5-8 дней. Я всегда выбираю экспресс-доставку, $3, ну, не критично. Если хотите делать бесплатную, можете делать бесплатно. Для меня, как я уже говорил, важнее, чтобы клиент быстрее получил товар и остался доволен. Добавляем в импорт-лист в наш магазин и также, собственно, делаем со всеми, да, товарами. То есть я сейчас добавлю несколько товаров.
Вообще у этих товаров получается доставка подороже, по доставке тоже смотрите, чтобы вам не прогадать, да, потому что если у вас доставка будет, там, например, $3, а заплатите вы за нее 10, то вы в минусе будете. Поэтому тут тоже внимательнее добавляйте товары. Ну, если у вас бесплатная, то выбирайте только с бесплатной, да, доставкой. Давайте, я много не буду добавлять. Здесь мы выбираем этот товар и нажимаем «Добавить в магазин». Так вот, все товары добавляем. Вы можете, кстати, здесь сразу же изменить описание, выбрать коллекцию, в которую вы добавляете. У нас сейчас одна коллекция, это домашняя страница, и какие-то теги проставить. Например, вот я поставлю теги леггинсы. До тегов мы дойдем чуть попозже, я объясню, для чего это нужно. Итак, делайте со всеми товарами. Что еще здесь нам важно? Мы заходим с вами в мой аккаунт, и здесь нам нужно настроить цены. Здесь очень удобно это делается, то есть мы можем либо в 2 раза, например, увеличить цены, либо в 3 раза. Смотрите, там какая, в зависимости от того, какой у вас товар, да, какую маржу вы можете накрутить на этот товар. Я обычно делаю в 2 раза. Принимаем. Валюта у нас доллары. И смотрите, еще здесь есть крутая штука. Можно сделать кастомную свою упаковку. Когда у вас первый уровень в самом начале, вы можете заказать вот такой вот скотч-тейп. Он стоит $30 за 10 вот таких мотков. Одного мотка хватает на 100 метров. Соответственно, у вас $30 это 1000 упаковок. То есть это 3 цента всего лишь за упаковку. Это очень круто, но у вас тут будет ваш бренд, ваш логотип. И для клиента это здорово. Они им коробку вот так вот обклеивают красиво. А дальше, если у вас уже продажи идут, да, с этой платформы, и вы там 4-5 уровень, вы можете прям кастомную полностью свою упаковку с логотипом, коробку свою, да, заказать. Это тоже очень круто. Вот здесь такая возможность есть. То есть мне лично это приложение очень нравится. Это одно из тех приложений, с которыми я работаю. Давайте пойдем дальше. Следующее приложение, и оно у нас называется Mute. Это тоже альтернатива Aberla. И здесь принцип действия в принципе такой же. Тут есть у вас вот административная панель, вы можете смотреть, сколько товаров вы продали, какие там топ продуктов, да, какой профит общий и так далее. Здесь мы заходим на поиск продуктов, выбираете категорию, которая вам нужна, или вводите просто... Я вот ввожу просто фитнес и все категории и нажимаю поиск. И точно так же, как в предыдущем приложении, мы можем добавлять эти товары себе в импорт-лист. Смотрите, здесь сроки доставки, давайте посмотрим. United States. 5-15 дней. То есть это тоже, во-первых, тут бесплатная доставка, во-вторых, она 5-15 дней, это в 2 раза меньше, чем в AliExpress. Да, сейчас кто-то, конечно, может сказать, что в AliExpress есть поставщики, у которых есть склады в Америке, и по срокам они там примерно 5 дней. Но я с несколькими такими поставщиками на старте, когда начинал работать по дропшиппингу, пытался работать. Во-первых, многие поставщики, которые пишут, что у них склад в Америке находится, не имеют такого склада в Америке. Я не знаю, зачем они это пишут, но сам факт. Второе, вы можете наткнуться на поставщика, который не будет в срок выполнять свои обязательства, либо какие-то проблемы с возвратами могут быть, либо он просто не будет выходить на связь тогда, когда вам нужно, или обрабатывать ваши заказы будет долго и так далее. В этих приложениях, по крайней мере, я такого не наблюдал, здесь все четко и стабильно работает. Итак, давайте добавим отсюда еще парочку товаров. Мы заходим в импорт-лист, здесь у нас показываются все товары, которые мы только что добавили. Мы также можем каждый из них редактировать, можем подредактировать здесь описание товара, коллекции, куда мы отправляем. У нас пока одна коллекция, поэтому он ее выбирает сюда. Теги также можем проставить и нажимаем «Сохранить». Здесь вот мы редактировали название, здесь можем описание отредактировать. Я вам всегда рекомендую описание редактировать. Потому что обычно там на таких сайтах оно не очень, да, как на Алиэкспрессе, не очень хорошее. Так же как в Aberla вы можете выбрать те картинки, которые у вас будут на сайте, которых не будет. Я вот, например, вот это удалил, она мне не нравится, а остальные пускай будут. Вот так же вы с каждым продуктом можете сделать, потом добавляете все, выделяете все продукты и нажимаете «Отправить все в Shopify». Вы уверены? Да, уверен.
Все, у нас все продукты были импортированы в Shopify. Что здесь еще нам важно? Мы заходим с вами в настройки, и здесь нам нужны правила ценообразования. Здесь мы устанавливаем, во сколько раз нам нужно увеличить стоимость. То есть, например, у меня стоит как? Стандартная цена сейчас в 2 раза больше, а была цена в 3 раза больше. То есть была там $30, стала, например, $20. Это в Shopify называется обычная цена, да, и compared price это сравнить с ценой. То есть было так, стало так, сейчас есть такая-то скидка. Вот, я обычно ставлю так, вы можете здесь поиграться тоже, как вам удобнее. И давайте посмотрим на сайте, как у нас теперь это выглядит. То есть мы заходим вот сюда вот в онлайн стор, нажимаем на этот глазик и смотрим, что у нас тут, смотрите, у меня подгрузились тут все приложения, я вам расскажу сейчас, как все это делается. И смотрим, что у нас тут уже вот товары загрузились, которые мы с вами загружали. Это тоже вчера я загружал, они тоже загрузились. Больше у нас тут ничего нет. У вас здесь не будет этого меню в начале и не будет вот этих вот страниц тоже в начале. Мы это с вами все сделаем, а сейчас давайте перейдем к следующему приложению, которое я рекомендую. И здесь, друзья, просто разрыв шаблона. Возможно, вы когда-то его видели, возможно, кто-то даже пользуется им. Но я когда его нашел, я прям сразу много вопросов закрыл для себя с поиском поставщиков. Оно называется Synky. Вот мы заходим с вами в это приложение, здесь принцип работы такой же, за исключением того, что у них есть там 25 товаров всего, да, которые вы можете загрузить. Он на старте, когда вы регистрируете это приложение, предложит вам, что вы будете использовать, либо Marketplace, либо Database. Чем они отличаются? Database — это когда вы просто имеете CSV файл от своего поставщика и можете загружать через этот CSV файл товары на свой сайт. А Marketplace — это когда вы, так же как мы сейчас делали, находите продукт, да, какой-то и можете добавить его к себе на сайт. Вот 25 товаров на стартовом плане у нас есть для того, чтобы загрузить с маркетплейса и через CSV файл, либо там какой-то другой файл. Давайте покажу, как я его использую. Это не совсем такая же система работы, как с ePro и с Miu, да, потому что здесь вам нужно зайти на сайт поставщика и у него на этом сайте заказать этот товар. Вот, поэтому система не настолько автоматизирована, как там. Но если вы другие планы здесь выбираете, не бесплатные, там, а платные, то вы можете, конечно, работать так и автоматизировать ее полностью. Я предлагаю сейчас бесплатный способ, как можно круто использовать эту платформу для своих целей. Что означает это? Когда вы ищете какого-то поставщика в интернете, например, вы заходите на сайт, он работает с дропшиперами там, и так далее. Есть поставщики, которые требуют обязательного там, подтверждения вас в качестве участника, то есть со всеми подряд там, они не работают. Вот, но у них ничего сложного нет, там обычное подтверждение, они просят у вас там почту, какие-то свои данные, адрес, там подвязать карту или там PayPal, да, как вы будете с ними работать и так далее. То есть просто обычный человек спокойно может с ними работать по дропшиппингу. Мы выберем здесь бесплатные для использования. Дальше здесь выбираем дропшиппинг. Wholesale — это оптом. И здесь оставляем как есть. Здесь нам нужно с вами выбрать либо категорию, в которой вы работаете, либо я введу вот просто фитнес. И нажимаем поиск. Но вот здесь что-то он не загрузил фотографии, но ничего страшного, фотографии здесь нам особо не нужны, потому что я использую это вот как. Здесь, смотрите, мы с вами видим поставщиков. То есть мы напрямую можем нажать вот сюда и перейти на сайт поставщика отсюда. Вот здесь выбираем язык, английский. И смотрите, у этого поставщика, например, есть вот прям дропшиппинг сервис, дропшиппинг магазин можно заказать у них. И сейчас посмотрим категории. Мне еще важно, я всегда смотрю, как они работают, что они принимают. Вот они принимают PayPal, это очень круто, потому что мне, например, удобнее работать через PayPal. И вы на старте тоже, когда мы сегодня создадим магазин, просто привяжете свой личный PayPal, не корпоративный, а личный. И первые продажи сможете спокойно получать через PayPal. Давайте посмотрим, что у них тут есть, какие категории. Вот они тут занимаются всем. И сад есть, там для кухонные принадлежности, секс-шоп, здоровье, спорт, там и парфюмерия, ну прям много всего. Мы можем зайти, например, в интересующую нас нишу и посмотреть, что у них здесь есть, какие товары. Вот мы видим из тематики фитнеса, например, здесь есть достаточно интересные товары, можно будет
с ними работать. Я думаю, что в любой тематике вы сможете найти здесь товары. Давайте посмотрим, какие еще здесь есть поставщики. Вот это мы пока закроем, чтобы нам не мешало. Вот, например, вот такой поставщик. И смотрите, например, в Америку он поставляет 1-5 рабочих дней за $4 всего. Это, по-моему, идеально. То есть это дешево, и по срокам это 1-5 рабочих дней. Здесь вот, например, Европа 1.6, Америка 3-6 рабочих дней. Тоже очень круто, поэтому пользуйтесь, смотрите здесь поставщиков и работайте с ними. Давайте посмотрим, что у этого поставщика есть. Ну, вот здесь вот нижнее белье. Причем, смотрите, крутые фотки, крутое качество, прям судя по фоткам. Поэтому, если кто-то хочет нижним бельем заниматься, пожалуйста, можете этот сайт тоже рассмотреть. Я не вижу здесь напрямую информацию о дропшиппинге. И в этих случаях я просто напрямую связываюсь с поставщиком. У них вот есть чат, например, здесь всегда есть почта. Можно написать и спросить, работаете ли вы по дропшиппингу. Здесь тоже есть куча вариантов оплаты. Вот PayPal здесь есть. Поэтому очень удобно. Здесь обычно на сайтах напрямую прям написано дропшиппинг. Либо здесь вверху, либо вот здесь внизу. Но здесь я не вижу, опять же, просто буду с ними связываться. Либо вот здесь вот можно в FAQ вопросах, да, почитать. Вот, ну, буду с ними связываться, спрашивать, потому что, в принципе, не совсем тема фитнеса, но у меня женская аудитория, и я думаю, что одна из категорий у меня по-любому женским бельем будет. Тем более будет еще корректирующее белье, там леггинсы, корректирующее белье, и я думаю, сюда может вписаться тоже этот товар. Давайте еще посмотрим вот этого поставщика. Ну, здесь вот какая-то одежда. Из одежды, например, тоже можно что-то взять, но это прям не совсем то, что мне нужно. Опять же, если вы одеждой занимаетесь, то для вас может быть хорошим вариантом. Один из вариантов, да. Здесь вот прям сверху, видите, написано дропшиппинг. Туда заходите, смотрите и связываетесь тоже с ними. Создаете аккаунт просто и работаете. Вот. Друзья, мне кажется, очень круто, очень крутое приложение, где можно искать хороших поставщиков. Это один из вариантов тоже, как можно это делать, поэтому тоже используйте для своего бизнеса. Я думаю, очень полезно будет. Давайте пойдем дальше. Следующее приложение, о котором я хочу вам сегодня рассказать. Когда я его нашел, я просто был просто в шоке, потому что оно закрыло столько моих проблем сразу и вопросов, столько времени мне сэкономило, что это просто очень круто. Оно называется Poki. И смотрите, что оно делает. Оно копирует продукты с других магазинов в ваш магазин. Просто по ссылке, нажав одну кнопку. Вы представляете? То есть вы можете один продукт скопировать, вы можете много продуктов, целую категорию, например, скопировать. То есть если у вас какой-то поставщик, например, работает на платформе Shopify, то есть у него магазин на платформе Shopify, вы просто вставляете сюда эту ссылку, нажимаете эту кнопку, и этот товар полностью копируется с этого магазина, со всем описанием, с фотографиями, с ценами и так далее. То есть это просто, для меня, по крайней мере, я когда его нашел, я просто так обрадовался, что вы себе не представляете. Здесь можно один продукт копировать, можно там целую категорию, например, взять, скопировать. И, давайте посмотрим, я вам покажу. Есть один сайт, называется Fashion Nova. Это очень крутой сайт, это не дропшиппинг, это компания, которая достаточно быстро выросла, и они занимаются одеждой. Вот у них сайт сделан на Shopify, это прям видно. И давайте мы с вами возьмем какой-нибудь продукт отсюда. Вот, мы с вами копируем вот эту ссылку, вставляем ее сюда, один продукт, если мы копируем, и нажимаем копировать продукт. Я специально не вырезаю, чтобы посмотреть, сколько времени. Вот смотрите, сколько, секунд 7, максимум 10 прошло. И товар импортировался полностью на наш сайт. Давайте его найдем у нас на сайте. Вот заходим сюда. И вот он, вы понимаете? С фотографиями полностью, с размерами. Вот размеры выгрузились.
с описанием. Ну, то есть это просто космос, ребят. Это просто настолько удобно и круто, что я не знаю, как это еще сказать. Смотрите, что они еще предлагают. Во-первых, они поддерживают 6 платформ. Это Shopify, WooCommerce. То есть, если у вас поставщики, например, на WooCommerce магазине, то вы тоже сможете это сделать. Также по ссылке. Также Amazon, eBay, Walmart и Etsy. То есть, с этих 6 платформ вы просто вставляете ссылку и копируете одним кликом товары на свой магазин. Еще вы можете установить вот это разрешение, да, там в свой браузер и делать это также через это разрешение, тоже в один клик. У меня просто нет слов, это очень круто и очень рад, что нашел в свое время это приложение, оно мне сэкономило просто тонны времени. Поэтому, ребят, если вам заходит, если нравится, если полезно, поставьте лайк под этим видео, подпишитесь, колокольчик нажмите. И если вдруг есть какие-то друзья, знакомые, отправьте это видео им, чтобы они тоже узнали о том, как можно сэкономить себе время, силы и нервы. Окей, идем дальше. Дальше у нас следующее приложение. Это просто мега бомба. Вот обратили внимание, что у меня вот здесь вот есть такие значки, которых у вас нет. Сейчас они у вас тоже появятся. Заходим сюда и здесь пишем Shopify Chat. И здесь мы видим Shopify Chat от самого Shopify бесплатный. Вы понимаете? То есть что это нам дает? Смотрите, у нас вот здесь вот есть такая вот кнопочка чата, да? Клиент сможет напрямую общаться с вами с этого чата. То есть вы прям с телефона переписываетесь с клиентом. Это же просто супер удобно. Смотрите, как его установить. Вы устанавливаете приложение, а здесь у вас будет написано, что Shopify Chat кнопка пока disabled, да, то есть не работает, и клиенты не видят его на вашем телефоне. Вчера я это записывал, все, вот, к сожалению, удалилось, поэтому показываю уже как есть. Вот, соответственно, у вас тут красненькая будет, и здесь вы можете выбирать, какой значок будет у вас, либо такой. Вот так будет выглядеть, либо такой. Мне нравится такой, его больше видно, и он по стилистике больше подходит. Можете выбрать цвет этого значка и, собственно, само сообщение, которое будет в начале клиенту, которое будет видеть в начале клиент. Вот, нажимаете здесь «Сохранить». И что вам еще нужно будет сделать? Вам нужно будет установить Shopify Chat и Apple Business Chat. Они работают вместе. Вы просто устанавливаете себе на телефон. По-моему, вот здесь вот будет ссылка, вы на нее нажимаете. Если нет, тогда вы устанавливаете себе на телефон Shopify Chat как приложение. И он вам также предложит установить Apple Business Chat. Вот вы устанавливаете себе и то, и другое. И после этого у вас, когда вы обновите страницу, вот здесь будет такая надпись, что Shopify Chat активна и видна в вашем магазине. Вы уже, наверное, обратили внимание на видео, которое я показывал чуть ранее. Там как раз я переписываюсь сам с собой, да, там как с клиентом с телефона. То есть это прям супер удобно, это бесплатно, это от самого Shopify Chat. Тоже я об этом не знал, причем очень долгое время не знал, какие-то искал там чаты другие, вот, но на мой взгляд это прям самое удобное, что может быть. Тоже себе устанавливайте, пользуйтесь, и ваш магазин сразу будет на 10 голов выше, чем любой другой дропшиппинг магазин. Окей, идем дальше. Следующее приложение, которое я вам рекомендую установить, называется Best Currency Converter. Оно бесплатное и выглядит оно вот так. То есть здесь у вас 5 основных валют, больше на самом деле и не надо, на бесплатном плане есть всего 5 валют, и этого более чем достаточно. Соответственно, мы с вами его устанавливаем. Здесь тоже ничего сложного нет, здесь просто нужно будет сделать одну штуку. Вот видите, он говорит, что нужно отредактировать формат, денежный формат. Вам нужно зайти для этого в настройки. Основные, и внизу вот здесь вот нажать «Изменить формат». Изменить формат вот этих вот двух строк. То есть у вас они по умолчанию стоят вот в таком виде. Здесь нужно добавить в начале вот эту часть кода и в конце вот эту часть кода. И здесь точно так же, в начале и в конце. Если вы этого не сделаете, то на сайте валюта меняться не будет. То есть при изменении, например, сейчас мы посмотрим, то есть мы видим сейчас вот $15. Если мы в евро переведем, будет $13, будет 13 евро. Соответственно, у вас на сайте меняться цифры не будут, если вы не сделаете эту настройку.
Следующие два приложения, о которых хочу рассказать, это GrowWave и Lux. GrowWave бесплатное приложение для отзывов, Lux платное. Они оба мне нравятся по дизайну, по функционалу, и давайте посмотрим. То есть устанавливайте себе это приложение, и как только вы зайдете туда первый раз, вот эта и вот эта вкладка у вас будут серыми. То есть нужно просто нажать на них для того, чтобы они активировались. И как выглядит, по сути, там настроек больше никаких делать не нужно. И как выглядит это на сайте. Когда клиент заходит на сайт, слева вот здесь вот он видит reviews, и он может посмотреть сразу же все отзывы здесь, какие оставляли ваши клиенты, и сам добавить отзыв. Вот эти вот красные сердечки, это означает wishlist, то есть человек может добавить в wishlist какой-то товар. Wishlist это избранное, то есть он добавляет в избранное то, что ему понравилось, и потом покупает. Давайте посмотрим, как это выглядит на странице товара. Например, заходим на какой-то товар. Вот, соответственно, здесь будут звездочки стоять, и внизу вот здесь вот мы видим отзывы, да, то есть тут по дизайну тоже все будет очень красиво. Рекомендую это приложение, оно бесплатное и красивое, функциональное, и здесь есть большой плюс, это служба поддержки, то есть вы им пишете, что вам надо что-то изменить на сайте, например, или даже установить там это приложение на сайт, они это делают за вас достаточно быстро, поэтому приложение в этом плане тоже крутое. Давайте посмотрим второе приложение, это Lux. Lux это платное приложение, оно стоит 9,99 в месяц, но оно точно стоит своих денег и свои деньги будет отбивать. Здесь все очень просто, вы можете импортировать отзывы, например, с AliExpress. Для того, чтобы это сделать, нужно вытащить вот эту кнопку на панель закладок. У меня она сейчас скрыта, для того, чтобы ее открыть, нужно нажать Ctrl-Shift-B, либо Command-Shift-B, если у вас Mac, и просто эту кнопку вытащить сюда. Она у меня уже здесь есть. Давайте я покажу вам, как это работает. Заходим на AliExpress, выбираем здесь любой товар. У меня, правда, я на AliExpress.ru зашел, но не суть. Сейчас покажу просто, как работает функция. Нажимаете эту кнопку Import to Lux. И здесь он предлагает вам выбрать товар, которым вы будете скачивать эти отзывы. 20 отзывов, выбираете рейтинг 5 звезд только, либо 4 звезды и больше, например, 5 звезд, все страны, перевод на английский и, например, только с фотографиями. Вот здесь у вас появляются отзывы, и вы либо импортируете их на сайт, либо вот красная кнопка была, да, это не импортировать, то есть пропустить. Давайте посмотрим теперь на сайте, как он у нас выглядит. Вот у нас этот товар, и вот здесь мы видим у него два отзыва. Цвет этих звездочек тоже можно будет изменить. И внизу давайте посмотрим. Здесь мы видим фотографии с отзывами. Они красивые, информативные и повышают уровень доверия клиента к вашему магазину. Эти два приложения рекомендую. Лично для меня они прям самые лучшие тоже по дизайну, по наполнению, по функциональности и по обратной связи от службы поддержки. А мы переходим к следующему приложению. Следующее приложение, о котором мы с вами поговорим, называется Road. Устанавливаем. Road это тоже крутая штука, и в частности для повышения лояльности к вашему бренду. То есть смотрите, что это такое. У нас с вами на сайте мы отдельно вынесли вчера этот товар. Вот он. То есть это защита доставки, защита посылки. Она стоит от 0,98 центов и выше. Соответственно, клиент может это как отдельную услугу у вас заказывать. Я считаю, что очень крутая возможность для него. Вы таким образом тоже повышаете лояльность к своему бренду. То есть вы заботитесь о клиенте, чтобы его посылка безопасно доставилась. Устанавливаем приложение. И здесь регистрируйтесь. Я уже вчера зарегистрировался, поэтому я просто захожу. Есть Road Plus тариф, есть просто Road. Road Plus это как раз вот эта вот защита упаковки, это трекинг номер, но он и там есть, выдается, да, чтобы можно было отслеживать. То есть человек устанавливает себе приложение на телефон и там видит, где в реальном времени находится его посылка. Это тоже очень круто, очень удобно. Вы можете брендировать там своим логотипом посылки. И это бесплатно для вас, для продавцов, и это стоит 1% от заказа для покупателя. Вот, если вы выбираете вот этот тариф, то здесь будет просто бесплатно для всех, и трек номер будет отслеживаться, также через приложение. То есть вот так вот будут видеть это покупатели, вот так вот будете видеть вы. У нас здесь ничего сложного нет, здесь дашборд, здесь показываются заказы сразу же ваши.
И здесь тоже такая для аналитики, да, так скажем, справка, сколько было, сколько в процессе у вас там, сколько отказов, например, да, и так далее. Вот здесь особо каких-то настроек делать не нужно. То есть приложение интересное, посмотрите тоже хотя бы для того, чтобы у вас была эта услуга на сайте. И следующее приложение тоже очень крутое. Это для отслеживания номера вашей посылки, чтобы клиент мог отследить по трекинг-номеру свою посылку. То есть он вводит сюда номер для отслеживания, который вы получаете от своего поставщика и передаете клиенту, вводит его сюда, нажимает «Отследить» и, соответственно, видит, где его посылка находится. Давайте посмотрим сейчас это приложение и как можно нам его настроить на нашем сайте. Смотрите, у меня не открылось это приложение в Google Chrome. То есть, если у вас, когда вы откроете это приложение, будет пустая страница, не бойтесь, просто откройте его в другом браузере. Вот я открыл сейчас в Mozilla, и у меня все работает. Смотрите, что у нас есть здесь. В этой вкладке у нас будет отслеживание всех наших посылок, то есть всех наших там трек-номеров, да. Здесь, соответственно, тоже включаете, чтобы он понимал, что на ваш сайт нужно интеграцию сделать. Давайте теперь посмотрим, как нам добавить кнопку на наш сайт. Заходим вот сюда, Button, Shopify, выбираем свой магазин, и он нам подробно здесь рассказывает, что нам нужно сделать. Во-первых, нам нужно убрать пароль. Пароль мы с вами убрали. Следующее, нам нужно создать с вами страницу Track Your Order, то есть отследить заказ и внести туда вот этот код. Давайте мы с вами сейчас это сделаем. Заходим в страницы, добавить страницу, назовем ее также Track Your Order. Дальше нам нужно скопировать вот этот код, Ctrl-A или Command-A, Ctrl-C, и вставляем его сюда. Нажимаем «Сохранить». Сделали. Дальше он говорит, что название ссылки у нас должно быть Track Your Order. Название ссылки мы можем посмотреть вот здесь. Вот оно у нас здесь такое есть. Но на самом деле оно вставляется автоматически от названия, да, от тайтла. То есть если вы ввели здесь вот так, он сразу же создает такую ссылку. Поэтому здесь у нас все сделано корректно. Это выполнили. И посмотреть теперь на страницы. Для того, чтобы нам посмотреть теперь на страницы, нам нужно эту страницу куда-то, соответственно, вынести на наш сайт. Давайте зайдем в навигацию. У нас здесь с вами есть футер меню и есть основное меню. Вот это у нас основное меню. Вот он, Home и каталог. А футер меню у нас находится внизу, вот здесь. Футер меню. Вот, соответственно, нажимаем Main меню. И здесь нам нужно добавить нашу страницу, которую мы создали. Нажимаем «Добавить», «Страницы». И вот она у нас, «Отследить наш заказ». Добавляем ее сюда и нажимаем «Сохранить». Давайте посмотрим, что у нас изменилось на сайте. Обновляем сайт. И вот у нас в меню появилась надпись Track Your Order. Нажимаем на нее. Смотрите, что мы с вами не сделали. Да. Здесь очень важный момент. Если вы ставите его просто вот так, то когда мы заходим сюда, мы видим эту ссылку с вами, но если мы на нее нажмем, то мы увидим этот код, который мы вставили. Соответственно, нам нужно обязательно, мы его выделяем, нажимаем вот сюда, это именно HTML редактор, и вставляем этот код сюда. Нажимаем «Сохранить». Давайте теперь посмотрим, как это выглядит на нашем сайте. Заходим сюда. И вот здесь клиент вводит трекинг номер и видит сейчас историю своего заказа, где он находится и так далее. А какие настройки нам еще нужно здесь ввести? Вот здесь нажимаете автоматизировать, да, и вот эти галочки ставите, чтобы email уведомления приходили. Как выглядит страница с заказом? Давайте посмотрим. Вот так вот ваш клиент будет видеть, где сейчас находится его заказ, когда он был отправлен и так далее. Вот это то, что ему будет приходить, поэтому очень крутой сервис, очень рекомендую, используйте. Ну и как видите, ничего сложного нет в установке его. Здесь можно поменять шаблон, если захотите, ну сюда лучше не лезть, если не понимаете, что здесь. Мы с вами настроили отслеживание трекинг номеров, давайте пойдем дальше. Следующее приложение, о котором я хотел бы вам рассказать сегодня, называется Free Shipping Bar. Я думаю, что многие уже о нем слышали, давайте его найдем. Добавляем приложение к себе, установить.
И здесь что у нас есть? Это тоже бесплатное приложение. Давайте посмотрим для чего. Создадим новое уведомление, да, так скажем. Я обычно выбираю вот эти вот платные истории все, вот эти бесплатные. Я обычно выбираю вот такой. И что он нам показывает? Смотрите, бесплатная доставка для заказов от $100. Когда вы делаете, например, заказ там на какую-то сумму, он говорит только там $99, да, до бесплатной доставки. И поздравляем, у вас теперь бесплатная доставка. Это все можно менять. То есть вы здесь можете изменить сообщение, которое начальное у вас будет. Вместо $100 вы можете поставить там, например, $49, да. И в зависимости от того, на какую сумму клиент покупает, например, он купит у вас на $20 в магазине, здесь автоматически, значит, подставится, что осталось ему там, $29, да, до бесплатной доставки. И вот поздравляем, у вас бесплатная доставка. Тоже все это можно изменить по желанию, если вы хотите сделать свой текст. Здесь можно добавить кнопку, типа X, да, справа, чтобы клиент мог ее закрыть. Я обычно не добавляю, тут смотрите по желанию. И выбрать позицию, да, то есть я рекомендую оставить здесь, то есть всегда видно, когда человек скроллит вашу страницу. Что здесь еще можно изменить? Валюту мы можем изменить здесь, цвета мы можем изменить, какие хотим, да, то есть вот у нас цвет фона, цвет текста и цвет специального текста, это вот цифры, вот эти. Давайте здесь оставим 100. Вот так. Далее, внизу вы можете изменить шрифт вашего текста, размер его. Здесь я оставляю обычно так же. И все, и сохраняем. Успешно сохранено. Давайте посмотрим теперь, как у нас выглядит это на сайте. Вот у нас с вами появилось это уведомление: бесплатная доставка для заказов от $100. Можно его выделить каким-нибудь там красным, желтым, чтобы его люди сразу видели, да, тут уже смотрите на ваше усмотрение. Давайте посмотрим, как он работает. Вот, например, мы с вами сейчас добавим в корзину вот этот товар. Вот у нас здесь $100, да, добавляем в корзину. И мы добавили товар в корзину, и он говорит, $86-84 осталось до бесплатной доставки. То есть приложение очень крутое. Давайте попробуем сделать вот так вот. Например, мы добавим с вами. И он нам пишет: поздравляем, у вас бесплатная доставка. Приложение очень рекомендую, оно полезное, красивое и удобное. Давайте настроим для него правила сейчас, потому что без правил работать оно у нас не будет. Заходим в настройки, Shipping and Delivery, и здесь нажимаем создать новый профиль. Это у нас будет бесплатная доставка. Здесь вы можете выбрать, например, все, да, продукты, которые у вас есть, вот, и нажать выполнено. Дальше мы смотрим, откуда мы доставляем, да, то есть мы убираем, мы нажимаем тот адрес, который мы изначально указывали, и нажимаем удалить все ставки доставки для вот этого адреса. Оставляем здесь Eprola и Muit, и те приложения, там, которые у вас есть, с помощью которых вы загружали, соответственно, вот эти товары. Если вы загружали товары самостоятельно с какого-то сайта вручную, да, тогда смотрите, там, когда вы добавляете товар к себе на сайт, у вас будет указана локация. Вы можете эту локацию менять, и, соответственно, к определенной этой локации будет привязан тот товар, который вы добавляете. И эту локацию нужно тоже сюда добавить тогда. Но у нас весь товар сейчас с Eprola и с Muit, и в этом случае у нас никакой другой локации нет. Мы нажимаем сохранить. И что мы теперь делаем? Мы нажимаем управлять ставками. Нажимаем создать зону доставки. Это у нас будет, например, United States. И здесь мы ищем тоже United States. Выделяем, нажимаем сохранить и добавляем нашу ставку. Смотрите, давайте разберем на примере. У нас с вами, если клиент покупает до $100, у него доставка платная. Она стоит, например, $4. Это стандартная доставка. И второе, это клиент заказывает на сумму больше $100, либо сумма, которую вы вот здесь вот укажете, да, то в этом случае у нас будет бесплатная доставка. Как это сделать? Вот у нас стандартная доставка с вами стоит $4. Допустим, 4, у вас может быть больше. Мы добавляем значение.
Мы можем эти значения определить на вес продукта или на цену заказа. Мы в данном случае ориентируемся на цену заказа, потому что у нас в зависимости от цены там меньше 100 и больше 100. Добавляем здесь. Минимальной цены у нас здесь нет, а максимальная цена у нас 99,99. Если человек покупает от 0 до 99,99, он получает $4 доставку. И добавляем вторую ставку, это бесплатная доставка. Она у нас с вами $0 и добавляем здесь также в зависимости от цены от $100 и выше. У нас таким образом получилось с вами две ставки. Первая — это стандартная доставка, если клиент покупает от 0 до 99,99, и она стоит для клиента $4. И второе — это бесплатная доставка, если он покупает от $100 и выше. Здесь, кстати, не важно заглавные или прописные буквы, я просто указал так. Смотрите, это мы создали с вами профиль только на Соединенные Штаты. Если у вас по всему миру доставка, тогда вы создаете второй профиль и, например, делаете его worldwide. И здесь выбираете Rest of World, то есть по всему миру. Смотрите, здесь есть момент. Я не рекомендую на старте использовать доставку по всему миру. Вы можете на старте сделать 5 стран. Это США, Канада, Австралия, Великобритания и Новая Зеландия. Вот. Если ваши поставщики работают с этими странами. То есть тоже у поставщиков смотрите, с какими странами они работают. Здесь я просто показываю, как сделать доставку по всему миру, но я не рекомендую делать на старте доставку по всему миру. Потому что есть некоторые страны или даже некоторые города в определенных странах, куда не доставляют товар многие поставщики. Вот, это связано с растаможкой, с налогами где-то и так далее. Поэтому смотрите внимательно, куда доставляет ваш поставщик, и эти зоны только указывайте. Здесь мы с вами по аналогии также выставляем эти ставки. У нас с вами будет стандартная доставка, не знаю, международную, там $10 можете поставить. И также от 0 до 99,99. И следующий — это бесплатная доставка от 100 и выше. Все по аналогии точно так же делаются другие страны, там Австралия, Великобритания, Канада и так далее. Вообще, почему я стараюсь искать поставщиков из США? Потому что вот у нас сейчас такая ситуация, да, в мире на момент записи видео, ситуация с коронавирусом, с пандемией, там, с закрытием границ и так далее. То есть, если у вас поставщики все не в США находятся, а границу закрыли, есть высокая вероятность того, что клиент заказ свой не получит, и вы не сможете выполнить перед ним обязательства. А если все находится внутри страны, то есть в Америке и поставщик, и клиент, то здесь проблем никаких не будет. Поэтому старайтесь искать поставщиков внутри страны. По крайней мере, чтобы их там у вас было несколько, и если вдруг у вас один из поставщиков какой-то отвалится, да, по каким-то обстоятельствам, в этом случае у вас не встал бизнес, вы там не потеряли в продукте в каком-то, да, и вы смогли найти ему замену там, в пределах страны быстро, да, либо у вас на всякий случай есть еще там какой-то поставщик, с кем вы можете работать. Очень рекомендую этим вопросом тоже озадачиться. Итак, друзья, следующее приложение, которое я рекомендую, называется Trust Me. Вот оно, мы его скачиваем, устанавливаем. Это значки на вашем сайте, там Visa, MasterCard, American Express и так далее, PayPal. Ну, в принципе, здесь уже вот изначальные настройки есть. Давайте нажмем «Сохранить». Здесь вы можете отключить эти значки, включить какие-то другие, например, которые вам нравятся, да. Ну, я вот эти вот сейчас отключу. Тут в зависимости тоже от ниши, вы можете их поставить, можете не ставить, тут как хотите уже. Вот, что мы можем еще сделать? Можете сами значки, да, здесь поменять на те, которые вам нравятся. Я ставлю либо эти, я вообще люблю все такое более минималистичное, поэтому, ну ладно, пока оставим эти. Здесь можете добавить еще значки, которые вам нужны, например, выбрать из этих. Здесь можете поменять размер этого текста, размер самих иконок и цвет этого текста. Также можете отрегулировать вот эти значки и названия в мобильной версии. Нажимаете сюда и здесь можете регулировать размер. Я пока этого делать не буду. Давайте нажмем «Сохранить» и посмотрим, как это выглядит на нашем сайте. Нажимаем «Обновить».
И вот здесь эти иконки у нас с вами появились. Смотрится достаточно хорошо, лаконично и красиво. Итак, наш блог с приложениями подходит к концу, и последнее приложение на сегодня, о котором я хотел бы вам рассказать, называется Grammarly. Приложение очень полезное, оно исправляет ошибки в письме, когда вы переписываетесь со своими клиентами. Долго на нем останавливаться не буду, здесь все просто, вы просто добавляете его в Chrome, либо в любой другой браузер. И каждый раз, когда вы переписываетесь с клиентом, оно исправляет вот таким вот образом ваши ошибки. То есть, если где-то оно находит ошибку в слове, оно его исправляет. Если оно находит ошибку в фразировке, вы неправильно, предположим, составили предложение, оно тоже это исправит. Или если вы не поставили знак препинания, то это приложение тоже это исправит. Также можно установить приложение на телефон. И это прям очень полезно, потому что мы же с вами переписываемся с клиентами из США. Поэтому нам это приложение очень поможет. Друзья, вы крутые, что досмотрели первую часть до конца. Надеюсь, каждый из вас нашел для себя что-то новое и интересное, что вы можете применить в своем магазине. Ищите вторую часть этого видео на канале, а также подписывайтесь на канал, если еще не подписаны. Поставьте лайк под этим видео, колокольчик, чтобы не пропустить следующие видео. И отправьте это видео своим друзьям или знакомым, которые интересуются темой дропшиппинга, чтобы и они могли узнать что-то новое и полезное для себя. Ну а мы увидимся с вами в следующих видео. Здесь полезное видео, здесь интересное видео. Кликай и развивайся. Пока.